Я уже рассказывал про заказчиков сложных, да? Вот вам сегодня. Ко мне обратился человек, я их подписываю в телефоне, жлоб обыкновенный, да? Начал мне рассказывать, что он хочет. Материалы самые дорогие, которые есть на рынке. Не на нашем рынке, а за границей. То есть те материалы, которые себе не каждый позволит. Но он начал сразу просить скидку. Здесь дешевле, там дешевле и так далее. Я сразу говорю: нет, до свидос.